Завітали гості. Я здоволенням хочу представити: це Олександр Співаковський, проректор Херсонського державного університету та Владлен Гірін, депутат Херсонської міської ради. Доброго вам ранку. Доброго. Знаєте, ранку. знаєте, я думаю, що ми сьогодні зібралися не випадково, оскільки тема, яку ми сьогодні вторкнемося, вона дуже актуальна, була і залишається. Це фінансування освіти. На сьогоднішній день, я думаю, що перше запитання це до вас, Олександр Володимирович, на сьогоднішній день. Финансирование освіти На каком уровне? Доброе утро. Я хотел бы всем в этот прекрасный прекрасное время пожелать всем успехов хорошего рабочего дня ну а то что касается финансирования я скажу что м, вот та система которая сегодня существует она к сожалению очень плохая эта система порождает некий микс который связан так или иначе в том числе и с коррупцией а, те средства которые выделяются на образование из государственного бюджета из местных бюджетов конечно же не хватает для того чтобы нормально финансировать наше будущее и в связи с этим конечно же многие руководители школ э, учителя прибегают не со всем дозволенным приемом. Вы знаете, они являются заложниками той системы, которую мы, к сожалению, сами порождаем. И так или иначе, мы все с вами, в том числе и я, как родитель, мы встречаемся с этой системой. И, конечно же, пока мы не поймем, что эту проблему нужно решить, один раз и навсегда, закончить с теми поборами, которые существуют в школах, в вузах, закончить с тем временем, когда а, мы вынуждены финансировать своих детей из своих карманов, а также должны финансировать детей из бюджета, это время должно закончиться. Я думаю, что вы знаете, вот это, наверное, мечта многих родителей, создать такие одинаковые возможности для детей, чтобы у них здобуття якісної освіти, чтобы у них у каждого были равные возможности. чем возможно это? В принципе, это возможно, но та система, идеологическая система, которая сегодня существует, она на самом деле это не позволит решить эту проблему. Вы знаете, это как в притче. А что на улице, а зима или лето? Ну, все же вроде бы знают, что как бы зима, а ребенок говорит, да, это лето, только очень плохое. Такие наши образования. Вы знаете, вот два года назад, когда я разговаривал с мэром нашего города Владимиром Васильевичем Сальдо, был разговор, что Херсон находится на втором месте после Севастополя и 138 гривен тратится на ребенка в год. Но 138 поделите на 365, это означает 40 копеек на ребенка. Мы можем ли хвастаться тем, можем ли говорить о качественном образовании, если 40 копеек в день тратится на образование ребенка? Конечно же, нет. Может быть, сегодня это 60-70 копеек. Но, повторяю, это не есть образование, это есть жалкие попытки города решить эту проблему. До тех пор, пока мы не поймем, что мы не должны обсуждать вопрос, что мы на втором месте и тратим 40 копеек на нашего ребенка, мы должны обсуждать проблему. Таким образом мы можем профинансировать наши школы, наших детей, наше будущее, для того, чтобы наши дети не уезжали, талантливые дети не мигрировали из Херсона, чтобы наши дети оставались здесь, чтобы они продолжали образование в наших высших учебных заведениях, и мэрия должна подумать о том, каким образом создать условия здесь, в Херсоне, для того, чтобы наши дети имели возможность получения хорошей, высокооплачиваемой работы, а не стояли в очередях за этой работой. Вот, до вот вытокнулся такой темой про правильно? Так, и вот на сегодняшний день это также есть проблема и у нашего месте, и не только в нашем месте, а в целом нашей стране. Вы знаете, рабочие места, это очень важный момент, о нем говорят и президент, и парламент нашей страны, и, конечно же, очень много зависит от инициативы людей. Человек, который сам умеет создать бизнес, дать людям работу, этот человек может действительно, действительно реально влиять на то, о чем я сейчас говорил. Я думаю, думаю, что мы в Подкову сегодня запросили. Конечно, его я вот новеренно. мы с Владимиром чем в принципе, знаем друг друга очень давно. Я знаю, что человек создавал собственный бизнес, как говорится, с нуля. А он не, я, насколько знаю, он не крал ничего. Он не брал государственную некую собственность и на ней создавал. Он все делал с нуля. И то, что сегодня у него работает 700 человек, это говорит о том, что этот человек делает свою простую работу, он создает рабочие места, это означает, что люди получают заработную плату, что люди платят налог с этой заработной платы, что люди действительно создают будущее Херсона. Так, Владимир ну, слово вам. Слово надаем вам. Вот, как была такая вот возможность творить столько рабочих мест, надо возможность людям заработать деньги? Ну, это вопрос создания рабочих мест и, возможно, зарабатывать, предоставлять достойную заработную плату людям. Это, вы знаете, можно на эту тему обсуждать сейчас, наверное, часа четыре, и, наверное, времени нам не хватит. Главное было это желание и стремление. Стремление чего-то добиваться, а желание что-то создавать. И к этому, это по жизни я и шел к этому. Я с детства, с юности, все время ставил перед собой цель, ее добивался, стал новую цель и шел так и в моем предприятии, так создание моей личности, формирование меня как руководителя. Я смотрел на людей, учился у людей и достигал их уровня, преодолевал, стал новую планку и шел дальше поэтому постепенно я и достиг уровня руководителя о котором сегодня говорят спасибо всем большое за то что э, я слышу чаще и чаще сегодня в городе о том что гирин действительно это производственник гирин действительно это достойный руководитель предприниматель к сожалению э, так получилось что мой, мой вид деятельности в большинстве был связан с тем что я большую часть времени э, тратил на э, работу за пределами города херсона херсонской области командировки поездки Ну, сейчас я надеюсь, буду діляти достаточно много времени розвитку города і економіки, також Так, зрозуміло. Так, Ви знаєте, дуже хочеться поговорити все ж таки нашу основну тему це от освіта, і все ж таки оторкнутися. Ми поговорили про вищі очбові заклади, а от школи. Наші школи сьогодні також на належному рівні. Ті ж самі дитячі харчування, теж саме оздоровлення дітей. На вашу думку, що потрібно робити, аби також фінансування тих ж самих шкіл було на належному рівні. Вы знаете, схема очень простая, она несложная. Нужно достаточно мощно развивать экономику города. Экономика города, она вот есть на поверхности, она легка, она проста. Развитие предпринимательства, стимулирование рынка, предпроизводственной сферы, позволит увеличить доходную часть города. Мы знаем, что основные, основными источниками налогообложения или статьями налогообложения в городе является это подоходный налог. А следовательно, это развитие производственной сферы города, это инвестирование в предпринимателей, инвестирование в их сферу деятельности, дать возможность им работать. Второе это земельный налог, то есть предоставление Земли свободно, доступно для людей позволит нам и получить прозрачно. больше и прозрачно, естественно, и прозрачно. Ну а третий, тот же взаимосвязанный основной налог, это и единый налог частных предпринимателей. Поэтому все взаимосвязано в регионе. Как только мы дадим эффективно работать этим предприятиям, создадутся новые рабочие места, появится больше рабочих мест, значит, появится подоходный налог, значит, появится больше предпринимателей, которые будут платить единый налог, значит, появится больше предпринимателей, которые будут брать землю, платить налог. За счет этого мы можем Сегодня уже в городе есть, всем это в городе известно, для меня это не секрет, для многих людей в городе не секрет, что у нас есть второй бюджет, но его нигде не видно. Где он? Мы откроем это потом. Но я сегодня знаю, точно утверждаю, что есть второй бюджет в городе, и мы его доведем. До результата мы покажем горожанам. Так, дякую вам. Вы знаете, и настолько мне известно, что вы также являетесь автором экономической программы «Розвиток города Херсона». Что в этой программе, вот, чтобы вы нам могли рассказать про эту программу? Вы знаете, напрямки ее? сказать, что существует уникальная программа, ее не скажешь но есть элементарная программа как обычная структура развития любого предприятия предприятие для того когда осваиваются новые темы э, в развитии производства то всегда пишешь бизнес план расписываешь его подробно вот точно так же я сел и расписал э, мое видение развития экономики э, региона программа это можно сказать это хорошо забытая старая в советские времена она существовала четко спланирована и работала эффективно но Одних из направлений я могу сказать, что вопрос энергосбережения, сбережения ресурсов сегодня, электроэнергия, тепловая энергия, то, что сегодня уходит в воздух, мы знаем очень хорошо, как работают наши котельные, как сегодня подается качество тепла. Важное развитие это инфраструктуры города, коммунального хозяйства, цивилизованного управления, предприятиями грамотной организации управления предприятиями ну, и много-много другое. Если сейчас рассказывать о пунктах, перечислять каждый пункт экономической программы, затратится очень много времени. Здесь вопрос профессиональной подготовленности к выполнению данного задания. Еще здесь его потребно, и вот, например, Александр Спиваковский, вы вот, пожалуйста, скажите, такая программа Мае, на те, щоб вона действительно діяла Я знакомился с основными тезисами этой программы. Я хочу сказать, что, знаете, меня привлекает то, что а... Нужно закончить с коррупцией в школах. И это не проблема, потому что, что директора плохие или учителя плохие. Это проблема того, что нужно решить проблему с нормальным финансированием школ. Хватит унижать и родителей, и учителей, и директоров школ. Давайте вещи называть своими именами. То, что, допустим, даже сегодня, скажем, в 52-й школе да, прорвало отопление... Грубо говоря, уничтожена та система, которая создавалась долгое время. Говорит о том, что, ну что, неужели на директоры школы должны лежать вопросы, связанные с тем, каким образом город должен туда подать тепло? Это невозможно. Этим должен заниматься город, этим должна заниматься мэрия. Хватит на школы возлагать несвойственные им функции. Это первый аспект проблемы. Второй аспект. Я думаю, что каждый из херсонцев каждый имеет детей и внуков и каждый хочет, чтобы их дети ходили по светлым улицам. Поэтому я считаю, что хватит освещать только 180 улиц. Я думаю, что надо освещать те 590 улиц, которые у нас есть. По-моему, мы все платим одинаковые налоги. Подумайте, поставьте много тарифные счетчики для того, чтобы сэкономить, платить не по 36 копеек, а платить по 6 копеек ночью. Но все улицы должны освещаться. Я хочу, чтобы наши дети хотели, ходили по этим улицам и не ходили по темным подворотням. Это тоже есть аспект того, образования которое сегодня существует. С моей точки зрения есть вещи, лежащие просто на поверхности, по которым просто нужно навести элементарный порядок. Нужно помочь системе образования. Потому что если мы хотим думать не на 4 года, не только о том, что я буду мэром и через 4 года а, я буду думать о том, как мне продолжать жизнь, я должен думать, что же будет через 15-20 лет. Поэтому мы должны с вами все вместе думать о том, как мы должны инвестировать в систему образования нашу. И начинаем это именно с деток. Я хотел бы поддержать Александра Владимировича. Я хотел бы сказать, что мы сегодня превратили директоров школ в завхозов. Они не выполняют ту прямую функцию, которая необходима. У них нет времени выполнять прямую свою задачу. Поэтому действительно школы, директора школ, заложники. И предписание РЭС отвечает директор. станция пишет предписание, отвечает директор. Они не выполняют по причине того, что у них нет финансирования, обеспечения. Замкнутый круг, цикл запнутый. Ответственность должны нести чиновники в миссию Это моя точка зрения. Тогда только можно спрашивать с руководства школ за качество образования, которое дают. На вашу думку, оскільки потрібно часу, аби оцю систему приєдна от будущого політика бізнесмена <риклад> слышать, <риклад> що образування должно займатися образованием, а не займатися воті. Вот... Ну, просто ви розумієте? Я оце думаю, що наші от освітяни, вони дехто з них навіть. Ну, они же просто привыкли до того, что им доводится решать все проблемы самотужки. Вообще, на вашу думку, эту систему, сколько нужно времени, чтобы разрушить ее? Что нужно для этого? Я вам скажу одно. Это на самом деле зависит просто от политической воли, э, воли власти. Абсолютно. Украина достаточно современная, достаточно хорошо развитая страна, имеющая серьезную инфраструктуру. Страна, в которой сегодня выделяются огромные деньги, в том числе и принята программа информатизации. А вот э, господин Хануров подписал эту программу. Речь идет о том, что такая инфраструктура строится. Поэтому очень много зависит, что будут на местах делать. Если по-прежнему, я еще раз повторю, это больное. Так, если школы будут рассматривать как место, куда мы просто выкидываем деньги, если так власть рассматривает школу, они рассматривают ее как будущее. Вот такое будет отношение к детям. И тогда мы будем ходить и давать учителям взятки, директорам школ для того, чтобы моего ребенка посадили на первую парту, чтобы моему ребенку дали лучший э, учебник, чтобы моему ребенку был доступ к компьютеру и так далее. Далее. Хватит, хватит унижать друг друга. Давайте договоримся, давайте делать это открыто и прозрачно. Вот э, существует такая формула. Счастье это э, э, баланс между амбициями и возможностью их реализации. А вот, а, наверное, бюджет города Херсона, это мной придуманное, я тут сразу говорю, копирайт, бюджет города Херсона, это как раз есть баланс между тем, как может город наполнить этот бюджет и как эффективно он их может потратить. Так вот давайте помнить об этой формуле. И давайте еще помнить о том, что наши дети, это наши... Будущее. І не треба їх розсматривати як людей, які щось потребляють. Це вклад в наше будущее. Ви знаєте, я от, за свого боку дуже хочу, аби ця програма дійсно діяла. І я думаю, що так воно і буде у майбутньому. І у мене таке запитання до Владинагіна. Ви знаєте, от ви дуже відома людина, усі вас знають як успішного підприємця. І от зараз у Херсоні говорять про те, що ви плануєте балотуватися на посаду міського голови. Чи правда це? Да, я подал заявление в ТВК о том, что я имею намерение баллотироваться на пост мэра города. Я считаю, что я достиг того уровня, как руководитель, я достиг тех уровня, уровня знания, административной подготовки, я готов к выполнению этой функции. И, знаете, я родился в этом городе, я закончил школу, мне дали бесплатное образование в этом городе. Я получил бесплатное образование в техникуме в этом городе и бесплатное образование в институте. Я дошел до того возраста, когда периода, когда теперь я должен вкладывать в этих людей, отдавать то, что когда-то давали мне. И я сумею, я знаю, я с достоинством выложу всю свою энергию, все свои знания для развития экономики этого города и всех социальных сфер, которых, и тех проблем. Все вопросы, которые сегодня озвучил Александр Владимирович, это действительно проблема образования. Я хот...